Всем привет, дорогие зрители, подписчики, а также гости моего канала. Я сегодня хочу рассказать о первой зеленой обломке побегами на формировке на беседку. Я данный куст аватара обрезку снимал и выкладывал у себя на канале. Кому интересно, можете пройти по ссылочке посмотреть. Так, давайте просмотрим, какой у нас получился результат. Напоминаю, я данный куст резал коротко на 2-3 почки. Смотрим у нас какой получился результат. Смотрим, у нас здесь на побеге есть у нас гроздь соцветия. Здесь видим, тоже есть гроздь. Здесь у нас холостой побег. На второй почке видим, у нас есть урожай. Здесь видим урожай соцветия. Здесь то же самое есть соцветие. Да? Здесь смотрим, у нас холостой побег. Так же самое здесь у нас буквально с первых почек идет развитие, есть соцветие. Здесь видим холостой, что-то наподобие похоже соцветия, но это не гроздь. А вот здесь вот видим, тоже есть соцветие. Давайте пройдем к другому кусту. В данном случае у нас как эксперимент на данную формировку я вывел дубовский розовый, но здесь тоже видим, есть кое-какие соцветия. Видим, здесь тоже, видите, на короткой обрезке есть соцветие, здесь соцветие, здесь, пожалуйста, соцветие, здесь и точно так же на другом рукаве. Давайте пройдем к другому месту. Я там более подробно постараюсь рассказать про данную формировку, и там будет более наглядно. Прежде чем приступить к нормировке зелеными побегами, мы должны учитывать некоторые обстоятельства. То есть на каком расстоянии и сколько метров вы отводите каждому кусту. В данном случае у меня кусты посажены через 3 метра. То есть на каждый куст попадается 3 метра плоскости. В данном случае видим, у меня центральный штамп. От него выведено 4 рукава. 2 рукава в одну сторону, 2 рукава в другую сторону. Я нагрузку делаю на взрослый куст около 40 зеленых побегов. Соответственно, на каждый рукав будет попадаться около 10 зеленых побегов. При обломке зеленых побегов стараемся первый зеленый побег, который развивается как можно ближе к рукаву, его оставлять, так как она будет у нас в дальнейшем служить для формировки. Также убираем со вторых почек зеленые побеги, которые не несут соцветий. Но в общем стараемся сделать нагрузку зелеными побегами около 40 штук. Давайте приступим. Смотрим, у нас в прошлом году при обрезке было оставлено 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сучков, из которых развились побеги. Соответственно, у нас зеленых побегов много. Мы должны смотреть и оставлять то количество зеленых побегов. При обломке зеленых побегов мы смотрим, если у нас первый побег зеленый несет урожай, да, видим, здесь есть соцветие, а на втором нету, то такой зеленый побег мы удаляем. Смотрим, дальше смотрим, здесь у нас 7 сучков, нам надо оставить 10 зеленых побегов. И смотрим, видим, у нас здесь первый побег, этот у нас холостой, его удаляем. Смотрим, вот здесь в данном случае проснулась почка, и она смотрит в внутреннюю сторону. Этот зеленый побег тоже мы удаляем, так как побеги, развитые с этого рукава, будут располагаться на этой плоскости. В данном случае смотрим, здесь и здесь у нас есть урожай, и здесь есть урожай. Первый побег смотрим, вот этот побег видим холостой, он расположен как можно ближе, а второй несет соцветие. И также смотрим, вот смотрим, видим, здесь у нас первый побег, он нам нужен для формировки, а второй холостой побег, его точно так же убираем. Считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, можно оставить 11 зеленых побегов, так как при подвязке или в дальнейшем, когда она будет ложиться, возможно, обломается. Давайте пройдем к другому месту. На примере другого куста аватара я хочу сказать немного о
плодоносности побегами. Видим, у нас здесь центральный штамп и два рукава, то есть один и второй. Видим, проснулась почка, наверное, как бы зимующей почки, но несет соцветие. Также смотрим, было обрезано коротко на две почки. Побег где-то диаметром около 14 миллиметров, ну можно сказать, как бы на пределе жирования. Но побег, который развивается с первой почки, зеленый побег, несет нагрузку двумя соцветиями. Видим одно и второе. Это не единичный побег. Смотрим также от первой почки, которая развивается, также несет два соцветия. Одно и второе. Смотрим, здесь находится еще зеленый побег, который развивается с первой почки, который тоже несет нагрузку двумя соцветиями. Видим одно и второе. Но несмотря на это, я бы рекомендовал бы делать обрезку сорта Аватар на такой формировке на 3-4 почки. С таким учетом, что первую почку, которая разовьется как можно ближе к основанию рукава, оставлять на формировку на будущие года, а из оставшихся 3 зеленых побегов выбрать наиболее лучший, который несет соцветие покрупнее и, возможно, 2. То, что касается Аватара. То, что касается Хэллоуина на данной формировке на коротких сучках замещения. Здесь у нас видим, с урожайности проблем нету, то есть практически каждый побег несет соцветие. То же самое касаемо сорта Lamborghini. Видим, здесь по 2 соцветия, с урожайности также проблем нету. При формировке учитывайте расстояние, чтобы нагрузка зелеными побегами была ровно столько, сколько вы отвели плоскости и расстояния. Давайте на другом примере я расскажу, как можно формировать более молодые кусты. В прошлом году у нас было сформировано 4 рукава, да? С учетом, что во взрослом состоянии мы будем делать нагрузку 40 зелеными побегами, мы должны на каждом рукаве оставить 5 зеленых побегов. С учетом, что при осенней обрезке мы его обрежем и зелеными побегами будем делать нормировку на будущий год. На такой период я стараюсь все соцветия убирать, то есть не оставлять урожай. Дадим кусту хорошенько развить. Видим, здесь даже развивается 3 соцветия. Ну, это Lamborghini, здесь с урожайности никаких проблем нет. Это все, что я хотел сегодня рассказать. Всем пока, до новых видео.